У всех на работе хватает сук, которые начальству постоянно стук-стук. Ты с бодуна, голова с монитор, крадешься с утра в офис как вор, но руководство в курсе уже, что был вчера ты на кураже. Или раньше всех ушел на обед. Для стукачей святого бля нет, либо замутил с секретаршей босса. А он в курсе поз ваших всех просто, и ты точно знаешь, сдала не она. Вот зачем людям столько говна? Или для них в этом смысл жить, сдать, выслужиться, доложить, в глаза улыбаться, но потом, блядь, пойти и спокойно тебя шефу сдать, не поделиться ничем на работе, хотя душа так этого хочет, но стукачи не дремлют, заразы, при первой возможности сдадут тебя сразу, при первой возможности стук, стук, стук. Вот ведь ебучий замкнутый круг. От рабочего дня снова привкус горький крутится вокруг, сука, шестерки.